первые шаги, кратенько скажу, первые шаги по децентрализации финансов уже сделаны. И в декабре 2014 -го года были внесены изменения в бюджетный кодекс и в податковый кодекс, которые дали возможность наполнить местные бюджеты. Поэтому я думаю, что вы уже об этом знаете, слышали неоднократно. Но еще хочу сказать, что, конечно же, обращаюсь к вам с просьбой более подробно освещать информацию по объединению громад, потому что мы знаем, да, прекрасное выражение кто информирован, тот владеет миром кто владеет информацией и, к сожалению, мы сталкиваемся вот по линии нашей ассоциации и по линии нашего работы ресурсного центра развитка громад, который создан при нашей ассоциации, что люди, к сожалению не информированы приведу пример, очень хороший тоже многие знают, а многие из вас тоже не знают и хотела бы тоже поделиться такой информацией и более предметно, подробно встречи то что у нас э, в областном совете работает такой прекрасный конкурс разом мы не слышали о таком слышали не знаю освещали вы его или нет но это яркий пример пример того как стимулировать и как э, поднимать инициативу самих громад к решению своих социально-экономических проблем и чем больше мы информируем доходим до каждого села поселка тем больше они принимают участие в этом конкурсе. А конкурс заключается в том, что они сами определяют, что бы они хотели сделать и на условиях зафинансирования реализовывают эти проекты. А они социальной направленности. Это и замена окон, дверей, то есть все вопросы по энергоэффективности, то, что сегодня больше всего волнует наши громады. И хочу сказать, что вот по нашей аналитике, по нашему анализу, что активность громад после реализации таких проектов увеличивается в 2-3 раза. Если когда мы начинали реализацию таких проектов, то днем нем принимали порядка 20% громад, сегодня практически 80% громад принимают в нем участие. То есть люди, когда информированы, информированы, тогда они более ответственно и принимают активнее участие, и ответственнее принимают решения, что способствует и, конечно же, решению объединяться или не объединяться. Также в нашем конкурсе есть примеры объединения громад для решения своих, своих социально-экономических проблем. Приведу такие примеры. Громада объединилась для того, чтобы реализовать проект и обустройство площадки для вывоза бытовых отходов. Они вкладывают, складывают свои деньги, одна громада, наша громада на условиях, вторая громада на условиях софинансирования с областным бюджетом, с привлечением ресурсов самих громад, то есть жителей громад, там у нас обязательно условия 5% софинансирования, и совместно решили эту, эту задачу, этот проект. Вот там уже пример просто социального объединения. И дальше они понимают, объединяться их с громадой или не объединяться. Они понимают, что больше вопросов можно решить объединившись. Еще пример объединения для решения своих социально-экономических проблем и задач. Остановки общественного транспорта. В одну сторону это на территории одной ссылочной рады, в обратную сторону другой ссылочной рады. Они объединяются, мы делаем две остановки в одну и в другую сторону и решаем этот проект. То есть это примеры, жизненные примеры необходимости объединения и ресурсов, и вообще объединение самих громад для того, чтобы быть действительно спроможными. А финансовый ресурс, мы понимаем, да, что это действенный механизм стимуляции для того, чтобы объединяться. Потому что, как уже сегодня звучало, есть такие неспроможные громады, где деньги только поступают. В бюджет села и насилища, только на зарплату одного селищного головы. Он не имеет возможности не содержать ни бухгалтера э, толком, да, там какая-нибудь, какая -нибудь, извините, бабушка приходит там на 1200, на минималку и все, но хорошего специалиста, бухгалтера, финансиста мы сегодня никакие такие деньги не найдем. Не говоря уже о юристе, не говоря уже о специалисте по земельным вопросам, и таким образом они сами себя лишают возможности поступления в бюджет дополнительных, потому что земельные вопросы, это увеличение арендной платы за землю, сегодня у нас добавлен еще местный ресурс, это налог на недвижимость, то есть здесь нужны специалисты, для того, чтобы их содержать, нужен финансовый ресурс, то есть здесь получается как замкнутый круг. И, конечно же, ничего совершенного нет, как сказал Сальвадор Далини, не стремитесь быть совершенным, это невозможно, жизнь будет подсказывать, свои коррективы вносить, а мы, соответственно, должны принимать решения и поддерживать эти инициативы, инициативы снизу. Спасибо, Ой, я кратику здравствуйте. Я... Вся информация по нашему конкурсу вообще всегда размещена в режиме онлайна на нашем сайте областного совета, на, на, на сайте Ассоциации Органистанозабивания в разделе конкурсы, гранты, проекты там заходите. Там есть наш конкурс разум на группе. Мой телефон, пожалуйста, ноль пятьдесят триста сорок три, пятьдесят три, пятьдесят пять. Всегда доступна. И, пожалуйста, дам любую информацию, если вы найдете ее недостаточной на сайте. И хочу и обращаюсь, чтобы вы больше донесли до людей о этих инициативах, о возможностях, потому что я как только мы доходим, сразу инициатива исходит с мест снизу, и это замечательно. Я скажу, что уже на сегодняшний день более 1200 проектов за эти 4 года нашего конкурса существования реализовано в нашей Харьковской области. И наш конкурс «Радио не отмечен в 2014 году как кращая практика развития программ офисом Совета Европы. Спасибо. Я...